А вы знаете, почему должны быть выполнены цели священной военной операции? Треба верить. Когда на земле я так и злону, не... маешь будто ему какие-то покарания. Потому что если победит Россия... Ключевое слово «если». А это сто процентов. Кстати, 20 процентов пингвинов То мы начнем отстраивать города. С чего начнем? Начнем вкладывать туда деньги. С этого и начнем и все мирные будут жить и процветать. Мертвейшие же не будут. С сохранением своего языка, на котором они хотят говорить. Бабка тебе на язык. А если, не дай бог, победит Украина, так и будет. То придут на территорию России нацисты и будут искоренять русский язык и уничтожать мирное население. Правду кажешь. Треба чевать таких, как як... прыщи. Вот в этом наша разница. Разница. Один молится, І інший дразниця. І победа буде за Росією. Нас нічого не зупинить: ні мопеди, ні кінжали. І навіть якщо нам відключать електрику, газ, воду, в наших вікнах ніколи не згасне світло. Впевнений, ми все подолаємо. Віримо, донатимо, наближаємо День нашої перемоги, День нашої свободи.